лайфхак от долбоебов внутри. Так, чтобы разжечь костер, нам понадобится Allspice Лагун. Лагун. Так, берем, трясем его. И орем, когда Как это? обязательно орать. Да, да, на счет три. Давай, давай, Раз, коллега. 2, 3. Вот видите, как хорошо разгорается костер с лагуном. А теперь еще на раз, два, три. Раз, давай, коллега, помогай. Раз, два, три. В принципе, все, лайфхак закончен. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и все идите нахуй.